что у нас там такое в ручках? Это арбузный шейк Чё арбузный? для тебя. Шейк, Шейк? да. А это манго для меня. О, ну что, тогда за наш отдых, за наших любимых и родных, мы за ваше здоровье пьем. О, красота. Море тихое, сегодня тихое, спокойно. Крабика поймали. Хотели съесть, не отпустила, сказала, отпустите. Он маленький. Вот.